Так, ассаламу алейкум, махвай. Добрый вечер, уважаемые друзья, подписчики и зрители канала. Короткая информация. Рассылается сообщение по WhatsApp о том, что в Волгоградской области на каком-то посту номер 17 задержаны молодые люди из Ингушетии. Нам сегодня в первой половине дня звонили по этому поводу. Потом уже другие люди несколько раз прислали видео, в том числе здесь говорится на ингушском языке, я потом переведу видео где-то меньше 1 минуты, вот послушайте. Саламу алейкум, музи. 17 посте Волгоградской области. После посте. Досмотри жутко приступ уже после этого 20 доктор же цука адабака вагаш каил вагаш атполшка сотруднику я макасай. Оксахама жар харио жо ачекш. Окус акасыр вос. هذه كاميرا جاس وكاميرا وكادمدية وصحن أقصيات والله بالله قصيات ولا عنده بيش وجو قصيات وقص عقصيات حمي حمي عقصيات سحمي وشحال وقش لو نعم طوط يا حماش للي تشني يا حماش تست تشني تعال دوت جود كبريستو بجوش كان تست بسؤال سوي وقت وشي مش حماش دوز دوكر ساق حما إهداء ساق حما إه يا بوستير 17 пост يوم Волгоградской области. Так, вот такое вот видео, я просто дал его послушать. Когда получили эту информацию, мы сразу же связались с представителем главы Чеченской Республики Волгоградской области. Ну, несмотря на то, что эти ребята с Ингушетии, но ингуши наши братья, да, Алла. Поэтому в любом случае сообщили Абдулмежиду Баймураду, представителю Волгоградской области, и попросили его посмотреть, соответственно. Абдулмежид сразу же связался со своим коллегой, оказывается, в Волгоградской области, так же, как и во многих регионах, есть также представители главы Республики Ингушетия. В данном случае коллегу Абдулмежида зовут Гирихан. Абдулмежид с ним связался и перезвонил, сообщил, что когда он позвонил Гирихану, Гирихан ответил, что он как раз находится на этом же посту, разбирается как раз по этому вопросу. Гирихан сказал, что пока помощь не нужна, что там идет свой процесс, ну, если что будет необходимо, он, соответственно, обратится. Ну, представители Республики Чеченской, Ингушетии во многих регионах поддерживают очень теплые дружеские отношения, соответственно, друг другу всегда помогают, да, Алла. Ну, в данном случае, вот буквально часа 2 назад, последний раз мы с Абдулмежидом созванивались, спрашивали, что там произошло. На тот момент, по крайней мере, ребята еще находились там, их задержали позавчера, это были 2 брата, которые ехали домой из Санкт-Петербурга, проезжали через Волгоградскую область. В общем, как объяснил мне Абдулмежид, когда они остановились на посту и подошли сотрудники для того, чтобы проверить документы, багажник, получилось так, что рядом с багажником или где-то вот под автомобилем лежала некая пачка, сигаретная пачка. И каким образом она туда попала, в принципе, неизвестно, совсем неизвестно. Но эта пачка была не в машине у ребят, не в машине у парней, она лежала где-то под автомобилем в районе багажника. Получилось так, что в этой пачке оказалось некое запрещенное вещество. Некое запрещенное вещество. И получилось так, что... Руслан, я в прямом эфире, я тебе сейчас перезвоню, хорошо? И получилось так, что вещество было запрещенное, из-за этого ребят задержали. Теоретически возможно, что какая-то из других машин, которые там останавливались, боясь досмотра, они взяли вот это самое вещество, они бросили им под машину. Как мне объяснили, вещество наркотическое. Что они вполне возможно из другой машины отбросили от себя подальше, таким образом она туда попала. Сделана экспертиза, и опять же, со слов
нашего представителя главы республики. Я знаю, что результаты экспертизы должны быть готовы сегодня ночью где-то, и тогда будет известно, там, есть у них отпечатки пальцев, есть ли элементы вот этого вещества на одежде, в машине у этих парней, в общем. Если ничего такого не будет, то да, они или сегодня ночью, или завтра утром будем очень надеяться, что все будет в порядке, и они отправятся домой. Судя по голосу, судя по тому, что там происходит, не похоже, чтобы ребята были в чем-то задействованы. Я знаю фамилии, имена этих ребят, но, наверное, некрасиво будет сейчас распространяться о фамилии в таком случае. Если будет острая необходимость узнать фамилию, пожалуйста, пишите в комментариях, я вам скажу. Вот такая ситуация. Пока на данный момент вот так вот проведена экспертиза, результаты экспертизы, как мне сказали, будут только сегодня ночью. Так, или ночью, или утром будет что-то известно. Да, будем надеяться на лучшее. Да, это больше масира. Все, я закончил говорить то, что хотел. Сейчас были сообщения, я их прочитаю, отвечу и уже отключусь. Дальше смотреть данное видео нет необходимости. Спасибо большое. Так, Q, ассаламу алейкум, брат, Аллах рейсхалум, ва алейкум ассалам, масальна хэл, Аба Орехов, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Аба Орехов, так, Аллах рейсхалум, масальна хэл, так, амин. Абдулла, ва алейкум ассалам, Иса, дал, это был, да рейсхал, Абдулла, иншаллах, все будет хорошо. Байсангур, Чечен, ассаламу алейкум, Иса, Аллах рейс хайшу. Масальна хуйл, дейл рейс, Байсангур. Так, Симаков, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Симак. Все, дал это был, я отключаюсь. Ади görüşürüz.